Всем привет, с вами Варя, и сегодня будем собирать лего. Я его уже вчера собирала. Вот оно, такой вот это самолет. Если вы хотите покупать именно китайское лего, то запомните раз и навсегда. То китайское лего, вот я вам сейчас как раз покажу инструкцию. Стоит оно недорого, 100 рублей. Я покупала его в Воскресенске. Вот в Находке, там оно стоит 200 рублей, а поскольку в Находке сейчас цены пополам, поэтому там оно как раз вот 100 рублей такое вот стоит. Вот. И все-таки, если вы хотите купить китайский лего, то запомните, книжечек таких вот, которые обычно есть лего, там не будет, там вот такие вот листочки. Инструкция вот тут, видите, непонятно никак, кто всегда лего, и собирал я его где-то 30 минут, вот полчаса такое вот лего. Ничего я не могла тут понять. Сейчас мы откроем кабину и ее отсоединим. Вот она тут соединяется. Вот. Сейчас вот что-нибудь можно туда вот пристроить. Вот так я вот встану, чтобы было крепче. Вот так сделаю-ка. Так будет крепче. Но мне вот сейчас бы... Блин, а как... Мне вот бы... Вот эти вот желтые штуки, вот их бы оторвать. Подождите-ка. Ну что ж, я тут все разобралась, в общем. И пока я еще не открыла вот, ее вот можно с помощью такой вот штуки. Ай, блин. Давайте-ка вот все это отсоединим. Я уже помню, как это собирать. Блин, это очень трудно собирать. Уж поверьте. Ну, ладно уж, тогда давайте снова все поставим. Вот. Сейчас. Вот все. Вот я тут собрала. Сейчас вы смотрите. Тут у меня все ровно так и должно быть. Видите? Ровно. Я сама даже удивилась, как я собрала так лего. Вот так вот. На таких кусочках я еще туда приклеила. Остальные не приклеила еще вот наклейки. Вот так собираем. Вот. Если честно, я не так, как все девочки. Я люблю и девчачье, и мальчишеское лего, но мальчишеское больше, потому что там интересно. У девочек, как всегда, все в розовом цвете, все простенько. Просто я покупала для девочек лего, там все легко. Мне нравится, когда сложный лего, нужно подумать. Лего развивает мозги. В общем, для рук как раз помогает, чтобы писать хорошо, потому что мы их разминаем, когда строим. В общем, это спереди так выглядит, а так вот выглядит сзади. Тут только 10 пунктов. И человечка сейчас покажу. Вот мы пока что собрали так вот, такой вот. Кстати, если зайдете на мой старый канал, то там у меня есть обзоры... Сейчас, подождите. Там у меня есть обзоры лего человечков, лего человечек, дальше лего корабль, лего мир. В общем, у меня там много лего, и есть еще мои увлечения. Там я очень люблю собирать пазлы, собирать лего, люблю... Ну, что я люблю? Собирать картинки. У меня очень много увлечений. Я девочка такая вот. Но часто я сижу в планшете, потому что у меня сейчас гайморит. И наберите в интернете, что это не хочу для вас сейчас говорить, чтобы для вас это не было сюрпризом. В общем, пусть будет сюрпризом. Сейчас мы поставим, в общем, вот такой вот я уже собрала. Что-то у него пропеллер, в общем, не знаю, что. И ставим его вот так вот, поближе поставлю. Так, поставлю вот так, чтобы можно было видеть. Так, сейчас, вот, все, поставила. Вот так вот. В общем,
А вот человечек, пилот, который будет там сидеть. И еще запомните, в китайском лего, который я покупаю, у них лица такие все злобные. Ну, это армия. Поворот тела 360 градусов. Это полный оборот совы. Это, в общем, полный оборот. 15 градусов голова поворачивается и 15 градусов руки. Вот. Голова вот 15 градусов поворачивается. Вот. Это то есть вот столько. Ну, где-то так. На коробочке написано, что 15 градусов. Сейчас вот вам. Вот. Написано, что 15 градусов. В общем, сзади выглядит вот так вот. И если вы заметили, то на нем должен быть шлем. Вот он шлем такой вот. У меня, кстати, 16 человечков. Сейчас. Вот. У меня там есть сестренки мультик Винкс смотрят. Вот так он выглядит в шлеме. Вот такой. В общем, тут уже остальные детали не нужны. Вот. И как бы эти детали запасные. Вот. А это его специальные такие. В общем, не помню. Вот как он управляет вертолетом. В общем, вот. Вот так вот. Кабинка открывается. Давайте-ка посмотрим здесь, как на картинке. Открыть шлем. Так, ногу сюда и где-то такой вот. Да, по-моему, похоже. Вот. Сейчас мы его туда посадим. Только без шлема, потому что я с шлемом пыталась, он у меня не закрывается полностью. Поэтому без шлема. Вот так вот. Да, и голова у них не таких, как у обычных лего. Если вы присмотритесь, то там уже вот палочка и голова. Вот так, в общем, где-то это выглядит. И нужно вставлять это в тело. В общем, для мальчиков это сейчас будет смешно. Это, знаете, на что похоже. Это вот для них как раз. Вот так. Все посадили. Пусть шлем тут будет, как будто он кому-нибудь шлем. Вот. Закрываем кабинку. Оп. Закрыла все отлично. Ну и что ж, пошлите. Почему такой? Вот. Классная лего. Вертолетика у меня еще пока что не было. А теперь он у меня появился за 100 рублей. Вот. Кажется, мне нравится этот самолетик из лего. Я сейчас раньше была помешана на куклах, а теперь на лего. Особенно для мальчиков. В общем, всем пока-пока. С вами была Варя и лего-вертолетик и его пассажир Майк. Что ж, всем пока. Желаю удачи. Подписывайтесь на мой канал. Пишите в комментариях, хотите вы это лего или нет. Ну, нравится ли вам оно или нет. Ну, это тоже можете. Ставьте лайки еще. И желаю всем удачи. Пока.